Медиагруппа «Авангард» славится как отличный организатор массовых мероприятий как для взрослого населения, так и для самых маленьких сибайцев. И вот очередная акция. Первый открытый кубок по дворовому футболу под названием «Метрошка». Основным организатором соревнований является сеть областных газет «Метро-74», представительство которой есть и в нашем городе. Заявлено 15 команд из Сибая, в том числе гости приехали из города Баймак. Огромное им спасибо. Это средние школы городские, спортшкола. И даже получилось так, что собралась одна дворовая команда с первого квартала, как они себя называют, команда «Карьер». Им отдельный респект. В турнире «Метрошка» ежегодно принимают участие 9 городов Челябинской области: Южноуральск, Трехгорный, Троицк, Коркино, Снежинск, Кыштым, Карталы, Сатка и Копейск. В этом году к ним присоединились Миас и Еманжелинск. Дебютантами в состязаниях стали и города Башкирии – Учелы и Сибай. Фестиваль дворового футбола проводится уже в 13-й раз. Его инициатором стал Дмитрий Борщев, генеральный директор сети газет «Метро-74». В прошлом он профессионально занимался футболом, да и ныне не собирается вешать бутсы на гвоздь. Основная идея проведения данного турнира – приобщение подрастающего поколения к здоровому образу жизни и популяризация футбола. Мне кажется, у вашего города достаточно хорошие футбольные традиции, поэтому и даже 15 команд – это не предел. Но для первого раза это вполне достаточно. Я думаю, что не то, что достаточно, а отлично просто, что 15 команд. Потому что это 150 детей, и мне кажется, борьба будет такой действительно острой. Традиционно участие в турнире принимают мальчишки двух возрастных категорий. Старшая группа 12-13 лет, младшая 10-11. Футбольные страсти кипели в течение всего дня на двух спортивных площадках. Давать интервью юные звезды постеснялись, сказав «вдруг сглазим». Зато представители команды отметили, что лучших соревнований для любителей погонять мяч во дворе и не придумаешь. Ко мне обратились ребята, вот племянник у меня играет в футбол, с просьбой представлять ихнюю команду на этих соревнованиях. Вот. Это чисто инициатива ребят, чисто дворовый, так сказать, футбол. Я вообще положительно отношусь. Они, играют в футбол, развиваются физически, дружат между собой, и выясняют, кто из них сильнейший. Во время соревнований юных футболистов поддерживали два символа фестиваля – ростовые мячи «Метрошки». Утешали проигравших, радовались победам, помогали судьям. Что касается последних, то судейская бригада была беспристрастной. Турнир проводится среди маленьких детей, причем детей, которые не занимаются в спортшколе. То есть они еще не созрели для того, чтобы прийти на секцию и уже более серьезно заниматься, в данном конкретном случае, футболом. Я так думаю, что после сегодняшней игры у нас в секциях детей добавится. По итогам состязаний в двух возрастных категориях чемпионами и обладателями малого кубка «Метрошки» на городском этапе стали команды спортивной школы. Они-то и будут защищать честь города на региональном этапе соревнований, который пройдет с 11 по 13 сентября в городе Сатка Челябинской области, где главным подарком станет суперкубок и звание абсолютных чемпионов. Сибайцам придется встретиться с 32 сильнейшими командами-соперниками. Надеемся, что спортивная фортуна в очередной раз улыбнется нашим ребятам. Елена Афанасьева, Радмир Сингулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.